Ребят, всем привет! Такой монстр у меня сегодня появился. Он огромный, занимает пол стола, наверное, весит больше 10 килограмм. Это компьютер, наверное, из начала 90-х, из самого начала, я не знаю, там год 90-91. Такой вот у него логотип. Я не нашел, что это, кто знает, подскажите. Вот в таком виде он ко мне попал. Сейчас будем смотреть, что внутри. Я пока не знаю. Так, сейчас еще посмотрим сзади его, да? Так, ребят, никаких опознавательных знаков. Видим, что откручены все винты. Блок питания вот так вот ходит ходуном. Да, видим 220 вольт, все нормально. Винтов нет. Винтов, которые крепят блок питания, нет. Здесь заглушки для портов, клавиатура. Здесь пустой разъем, что здесь было неизвестно. И видим порты и вот это вот либо видеовыход под монитор, либо это тоже какой-то порт. Ну, скорее всего, видеовыход. Вот здесь какая-то, видимо, была плата, ее вынули, прежде чем избавиться от компьютера. Ну что, снимем крышку, посмотрим, что внутри. Вот снял крышку, увидел, какой толщины сталь, просто обалдел. То есть, если из такой стали сделать Ладу Гранту, она будет весить 5 тонн. Тут, наверное, сталь 1,5 миллиметра толщиной. Просто обалдеть. Да, делали же. Так, все, крышку снял, смотрим. Смотрим, что мы видим. Значит, эта панелька прикручена винтами. Здесь видим жесткий диск. Так, флоппи. Флоппи. Что за производитель флоппи? Не видно? Пока не видно. Надо снять этот разъем. Так. УЕ Data. Сделано в Тайване. Такой какой-то неизвестный производитель. Ладно. Разъем одеваем. Жесткий диск у нас что-то знакомое. Ну, это Seagate явно. Явно Seagate. 225. Да, тут видно. Seagate ST225. 20 мегабайт. Да, или 21. Сколько там у него? Так, он подключен. MFM Винчестер, да. Но у нас почему-то нет здесь второго шлейфа. Его кто-то спер. Вот он здесь одевается. Шлейф, по которому данные прогоняет контроллер. Так. Видим материнскую плату. Видим. Ну, плата уже из последних, видно, поколений. Она небольшая. Она такая уже более современная. То есть это, судя по микросхемкам, это у нас 88-й. Вот я вижу год 89-й. То есть это, я так понимаю, начало 90-го, может 89-й год. Вот у нас центральный процессор. NEC V20. Очень интересная штука. Сопроцессора нет. Видим такой интересный очень джампер комбинированный на все. Parity, сопроцессор, память, дисплей, FDD. Вот все можно выбрать. Так, и 3 карты расширения. Вот здесь у нас стоит оперативная память. Да, я так понимаю, здесь стандартные 640. Вот. У нас микросхемки биоса. Там дальше у нас, наверное, контроллер клавиатуры идет, как обычно. Ну и все, больше на этой плате ничего нет. Так, смотрим платы расширения. Сейчас пока разбирать ничего не буду. Пока у нас предварительный осмотр.
Так, ну это явно плата с, видим батарейку, да? Это плата мультяха с часами. Real Time Clock. На XT-шке нет часов встроенных. Вот таким вот образом решали. То есть это мультикарта, флоппи контроллеры и компортов. Вот. И на нем встроены, значит, часы, в батарейках хранило время. Все понятно. Так, вторая карта у нас, это у нас MFM контроллер. Вот мы этот шлейфик видим, а снизу еще два разъема под шлейфы узкие. Они отсутствуют. Так, MFM контроллер, он наружу не выходит, то есть он просто внутри. И третье, вот, что это? Видим, здесь написано Twin Head. Очевидно, это видео. Судя по разъему количеству памяти, да, две микросхемы, здесь или 64, или 128, то есть это либо CGA, он же CJ, либо Геркулес какой-то. То есть это самый-самый минимальный, наверное, у нас видеоадаптер. Вот. Видим, что 90-й год по микросхеме. То есть, ну, в 90-м году уже были как бы и 486, да, то есть это уже такой компьютер был такого низкого уровня. Вот, но по корпусу он гигантский. Половину корпуса в ширину занимает блок питания. Вот такой вот. Он у нас, правда, ходит ходуном. Надеюсь, что он работает. Это мы сейчас проверим. 200. Наверное, 200 ватт. Так, сейчас у меня монитор монохромный, мне лень искать. Короче, сейчас я попробую вот этот вот ISO-вую видюху Trident подключить. Вот здесь у нас есть волшебный джампер, да, сейчас фокус поймается, нет, который позволяет, вот видно, да, Open 16-битный слот, Short 8-битный слот. Сейчас мы замкнем этот джампер, и она должна заработать в 8-битном слоте. И тогда я подключу VGA-шный монитор. Так, но так как у нас жесткий диск работать не будет, потому что нет шлейфа, да, мы его лучше отключим, потому что эти жесткие диски нельзя просто отключать, они, по-моему, они не умеют парковаться сами. Парковать головки, это надо делать отдельной программой. Вот, а если это не делать, то что будет? Правильно, головки будут при выключении царапать поверхности. За несколько десятков циклов он просто ее раздерет к чертям. Так, сейчас закрываю крышку и подключаю монитор. Так, вот я поставил такой вот монитор уже с другого времени. Это уже 94-95 год, 14 дюймов. Так, вынул вот эту видюху. Вот так вот она выглядит. Вот. Ну, сейчас подключаю. Наверное, пока не буду подключать клавиатуру. Просто включим, посмотрим, зажжется ли. Включаем сначала монитор. Так, монитор пока. Лампочка зажглась. Ничего не взорвалось, уже хорошо. Включаем компьютер. Так, что-то будет на мониторе? Ну-ка. Тут мы видим 5. С турбо 12. Другое дело. На мониторе у нас вообще тишина. Что же делать? Надо, чтобы он включился хотя бы. Так, господа, в общем, с VGA не получилось. То ли вот этот джампер надо еще, 8-й, то ли эта карта не работает с XT. Вот у меня была другая карта,
Но она у меня сейчас далеко, я не могу ее. Вот. VGA мы потом на нем подключим. Я обратно вставил его родную карточку. И сейчас мы будем смотреть, может быть, на этом мониторе он заработает. Видите, какой у меня есть монитор еще? 53-й IBM-овский мониторчик. Но я его тоже никогда не включал. Так что сейчас будем делать первый запуск. Вообще так лучше не делать, потому что надо все древние компоненты разбирать, делать ревизию. Это вообще неправильно, да? Ну, нам же очень хочется. Короче, пробуем. Включается он вот так. Опа. Надеюсь, сейчас ничего не взорвется. Так, идут полоски, белый экран. Делаем его чуть-чуть по менее белым. На камере видны полоски, потому что развертка у нас другая, да, и включаем. Ну-ка. Ничего он не показывает, пикнул и замолчал. Так, ребят, последняя попытка, смотрите, что у меня есть. Здесь вот такая вот видеокарта интересная, сделанная дядюшкой Ляо в подвале в 89 году, очевидно. Она поддерживает все режимы: и CGA, и EGA, и монохром. Вот, сейчас мы ее поставим. И прикол, к ней есть диск. К ней есть такая вот инструкция гигантская. Гигантская такая книжка на 46 страниц. Сейчас мы ее поставим. Последняя попытка. Так, все, воткнул эту чудо универсальную видеокарту. Вот, вынул родную. Еще раз, вот такая вот она, простецкая, маленькая. И смотрим. Включаем монитор сначала всегда. Так, монитор зажегся. Запищало. Пошла какая-то рябь. Ну вот так вот. Будем разбираться. Ну, в общем, будем этот комп чистить. Подключать жесткий диск. И смотреть, что на нем, что он может, что может этот процессор V20. А процессор очень крутой. Он поддерживает аппаратно CP/M. Вот. Попробуем, может быть, на нем CP/M даже запустить. Ну, короче, будет интересно. Подписываемся, лайкаем. Ждем продолжения.